Ну, зачистка началась 29 июля, где-то приблизительно в 9 часов мы выдвинулись на зачистку подразделения моим. Мы взяли улицу, но ну, и так получилось, что у нас вся техника сгорела, и мы шли без техники. Зачистка проходила довольно-таки медленно и сложно, что мы не знали там, гражданские э -э сепаратисты поэтому мы очень тщательно и медленно это все проводили где-то до середины села мы дошли зачистили дом вышли прошли где-то метров пять и по нам открыли очень плотный огонь все так быстро случилось, что мы там даже и не поняли, откуда стреляют. А, блин. Да, очень сложно вспоминать. В э, той зачистке было ранено очень много моих товарищей. Мы, получается, приняли бой э, где-то минут 15. Мы отстреливались. В итоге поступила команда отойти на метров 50 и закрепиться. К нам выслали группу эвакуации раненых. Мы их погрузили на БТР, отошли, закрепились. И где-то буквально через минут 15 в нашу сторону со стороны противника машинка начала двигаться. Газель, моему, белого цвета. Я принял решение открыть огонь. В итоге, оказалось, там пять сепаратистов было. Шесть. И один из них успел спрыгнуть. Он спрыгнул, и так получилось, что он вместо того, чтобы отойти назад. Городом, огородом вышел прямо на нашу позиции. Мы его, соответственно, приняли, доставили куда надо. Как оказалось, они были все под, под действием, действием каких-то наркотиков или еще что-то. Они даже ну, не сориентировались, в какую сторону отходить надо. Зачистка. Зачистка где-то проходила до, до часов восьми вечера. Тогда ну, очень много там боеприпасов было, оружия. Танк оставили. Они, в принципе, уходили уходили очень поспешно. Раненых и своих двухсотых они даже не, это, не забрали. Когда вышли со Степановки, э, когда вышли бригады, которые были в окружении, э, на Миусинск поехали, потом э, из Миусинска э, до Антрицита. Ну, в принципе, возле Антрицита. И там уже выходили полями. Выходили из окружения. Вот по дороге нам один блокпост только встретился. Вот, э, мы его обезвредили и, в принципе, они особо сопротивления такого не, не оказывали. То есть, ну как, отстреливались, ну, видно было, что неграмотно чуть-чуть. Да, такое было под Сурмагилой, когда мы э, догоняли первую колонну, то там мы попали в засаду. Там, получается, зеленки, там работали довольно-таки грамотные ребята. И по уходу то же самое, мы их обнаружили, началась перестрелка, и ну, в ходе они смогли уйти. Вот, там, ну, можно сказать, что не трактористы и не шахтеры бывшие там были. Работали грамотно и ушли тоже профессионально.